Особенность заключается в том, что последние десятилетия в мире происходят очень большие изменения с точки зрения снижения защитных свойств организма, иммунитет. И особенно на Украине это ощущается после 1986 года. Я не могу это увязать напрямую с чернобыльской катастрофой, но именно количество пациентов после этого каждый год прибавляется и прибавляется. И сейчас уже достигло примерно 240-260 человек в год только для операции. А где-то 400-500 те, которые лечатся еще консервативно, но потом они все равно приходят на хирургическое лечение. И связано это с тем, что иммунологический статус населения очень низкий. И та инфекция, которая раньше организм сам справлялся с ней, в настоящее время она более длительное время циркулирует в крови, осаждается на клапанах, на различных, на артальном чаще всего, потом на митральном, сейчас уже наркоманы, инфекцию заносит через вену, и первый клапан, который поражается, это уже трехстворчатый клапан. И эта проблема очень серьезная не только для Украины, и для Европы, и для Соединенных Штатов. Мы применили оригинальную методику лечения, используя тот факт, что все теплокровные при Попадание инфекции э, реагируют повышением температуры и температура стимулирует защитные свойства организма, вырабатываются белки теплового шока и потихоньку, значит, если высокая температура. Человек справляется с инфекцией и заканчивается все нормально. Там, где вяло текущая инфекция, там нет защитных свойств в организме. И это заканчивается, в общем-то, плохо. Мы решили использовать искусственно вот этот метод. Его использовали люди при заболеваниях раньше. Это они в банях парились, прогревались, в саунах. Местные растирки различные, компрессы тепловые, оно все стимулирует защитные свойства организма. Мы решили это использовать. И когда заканчиваем операцию, у больных с инфекционным медокардитом, где там, абсцессы в 15% вскрываются, то есть настоящие гноняки в сердце, клапаны разрушены, вегетация имеет место. Когда мы все это почистили и убрали, и поставили искусственный клапан, после этого мы начинаем нагревание крови в теплообменнике до 39,5 градусов. И эту кровь прогоняем через организм, постоянно регулируя эту температуру примерно 30-40 минут. И потом человек постепенно охлаждается, и вот это время искусственного повышения температуры стимулирует защитные свойства организма, и в частности вырабатываются новые белки, так называемые белки теплового шока, которые стимулируют иммунологическое состояние, то есть защитное состояние организма. Мы имеем блестящий результат. У нас сейчас больше трех тысяч таких операций. Мы имеем летальность 1,3, 1,4%, в то время как в Соединенных Штатах в среднем 15% летальность, в Европе 6-8%. И мы не имеем рецидивов. Это парадокс, потому что вскрывается гнойник в сердце, ну, почистили, промыли, и туда ставится инородное тело, а рецидива повторного у нас почти нет, а в Европе около 20%. Это уникальная вот наша разработка, мы сейчас над этой проблемой работаем, инфекция и температура перспективное направление, и мы имеем хорошие результаты.